Сегодня я раскрою тебе секрет женщин, которые просто излучают силу и уверенность в себе. Они входят в комнату, и, не произнеся ни слова, все замечают их присутствие. Речь не о том, чтобы быть самым богатым, самым красивым или самым влиятельным, а о чем-то более глубоком, о том, что сияет без усилий. Теперь представь, что ты — это женщина. Представь, что тебе не нужно говорить или оправдываться, чтобы люди заметили твою ценность. Это тот тип тихой силы, который мы будем исследовать сегодня. Когда ты управляешь своим присутствием, ты начинаешь осознавать, что слова — всего лишь маленькая часть того, что действительно передает силу. Важно то, что ты излучаешь, и именно этому ты научишься здесь. Как продемонстрировать свою силу сдержанно, но неудержимо мощно. Останься со мной, потому что в следующие несколько минут мы преобразим твое отношение к себе и к миру вокруг тебя. Стоицизм учит нас, что нам не нужно контролировать мир вокруг, а только себя. Этот простой, но глубокий принцип лежит в основе мощного присутствия. Когда ты понимаешь, что настоящая сила исходит от того, как ты реагируешь или выбираешь не реагировать на происходящее, ты открываешь энергию, которую невозможно игнорировать. Речь не о том, чтобы отрицать свои эмоции или притворяться, что тебе все равно, а о том, чтобы научиться направлять их умно и контролируемо. Представь себе такую ситуацию. Кто-то пытается провоцировать тебя саркастическим замечанием. Обычная реакция – это ответить, возможно, импульсивно. Но стоическая женщина действует иначе. Она не отдает свою внутреннюю гармонию другому человеку. Вместо этого она остается спокойной, возможно, с одним взглядом, без необходимости произносить ни слова. Это нейтрализует любую попытку конфликта и мгновенно посылает сообщение: «Я не поддамся на провокации». Эта способность оставаться спокойной и непоколебимой – один из самых мощных способов проявить силу. Ключ в том, чтобы понять, что не нужно ничего никому доказывать. Присутствие женщины, освоившей стоицизм, это и есть доказательство. Подумай о великих лидерах или публичных личностях, которых ты восхищаешься. Редко именно они говорят больше всего. То же самое касается и тебя. Работая над самоконтролем и эмоциональной устойчивостью, ты как бы вытачиваешь невидимую броню, которая защищает твой внутренний мир и одновременно заставляет других чувствовать твою силу. Ежедневная практика стоицизма начинается с небольших шагов. Потрать немного времени каждое утро, чтобы подумать о том, как ты хочешь провести день. Вообрази себя в сложных ситуациях и представь, как ты будешь реагировать на них спокойно и ясно. Эта мысленная подготовка станет привычкой, и со временем твоя способность сохранять контроль будет почти автоматической. И вот магия. Чем больше ты управляешь своими эмоциями, тем меньше тебе нужно говорить, чтобы донести свою точку зрения. Эта философия также учит, что важнее не то, что происходит, а то, как ты решишь интерпретировать события. Когда ты принимаешь такую точку зрения, твоя энергия меняется. Ты перестаешь искать внешнюю валидацию или одобрение, потому что понимаешь, что уже обладаешь всем, что тебе нужно внутри себя. Это сила в самой чистой форме, сила, которую у тебя не могут забрать. Все это доступно тебе. И самое лучшее, что, практикуя стоицизм, ты не только изменяешь то, как тебя видят другие, но и то, как ты ощущаешь себя. Это освобождающий процесс, который помогает избавиться от эмоциональной зависимости и жить более подлинно. Ты когда-нибудь слышал выражение «тело говорит»? Это не может быть более правдой. Задолго до того, как ты произнесешь хоть слово, твоя поза, жесты и даже дыхание уже что-то говорят. И чтобы продемонстрировать мощь, не открывая рта, необходимо овладеть языком тела. Стоицизм учит нас, что наше присутствие должно отражать наше внутреннее состояние, а язык тела – это мост, соединяющий внутренний покой с тем, что мир видит снаружи.
Поза – это основа. Прямая спина, слегка отведенные назад плечи и поднятый подбородок передают авторитет и уверенность. Речь идет не о том, чтобы казаться высокомерным, а о том, чтобы естественно занимать свое пространство. Когда ты входишь в комнату с уверенной, но расслабленной позой, люди автоматически воспринимают тебя как того, кто заслуживает внимания. Если плечи опущены или ты сутулишься, это передает неуверенность. Помни, как ты носишь свое тело, так мир и воспринимает тебя. Контакт с глазами – еще один мощный элемент. Прямой взгляд в глаза показывает уверенность. Но тут есть баланс. Речь идет не о том, чтобы казаться пугающим, а о том, чтобы сохранять твердый и присутствующий взгляд, как будто ты полностью контролируешь ситуацию. Когда ты избегаешь взгляда, можно передать неуверенность или равнодушие. Напротив, когда ты сохраняешь контакт глазами, ты передаешь уверенность, даже молча. Жесты также рассказывают свою историю. Маленькие обдуманные движения посылают сигнал, что ты контролируешь себя. Избегай резких или чрезмерных жестов, которые могут быть восприняты как нервозность. Руки, расслабленные по бокам или в нейтральных позах, передают спокойствие. Когда тебе нужно сделать жест, сделай его сдержанно и намеренно, подчеркивая, что каждое действие имеет свою цель. А что насчет молчания? Возможно, самый недооцененный аспект мощного присутствия – это способность чувствовать себя комфортно в тишине. Когда ты не спешишь заполнять паузы в разговоре, ты демонстрируешь самоконтроль. Молчание можно использовать, чтобы создать эффект. Например, в социальной обстановке. Если ты остаешься наблюдателем и активно слушаешь перед тем, как заговорить, твое первое слово будет воспринято еще более ценным. Освоение языка тела требует практики. Попробуй наблюдать за своей позой в зеркале. Пройди по дому с прямой осанкой, как если бы ты входила в важное место. Тренируй свой контакт с глазами, общаясь с друзьями или семьей, и посмотри, как это преобразует взаимодействие. Маленькие изменения могут создать большую разницу. Внешность и стиль. Твоя внешность – это первая визитная карточка, которую ты представляешь миру. И хотя стоицизм учит, что важнее то, кто ты внутри, твой внешний вид может быть мощным продолжением этой сути. Когда ты ухаживаешь за собой и выбираешь аксессуары, ты передаешь сообщение еще до того, как откроешь рот. Вот почему важно, чтобы твой внешний вид был согласован с типом силы, который ты хочешь транслировать. Речь не о том, чтобы следовать трендам или тратить деньги на одежду, а о создании имиджа, который отражает твою уверенность и цель. Начни с простоты. Одежда, которая тебе подходит и хорошего качества, всегда производит хорошее впечатление. Избегай излишества, выбирая вещи, которые делают тебя комфортной и элегантной одновременно. Секрет в том, чтобы одеваться как женщина, которой ты хочешь стать. Представь наиболее уверенную и сильную версию себя. Это и есть отправная точка для твоих выборов. Цвета тоже играют важную роль. Нейтральные оттенки, такие как черный, белый, серый и бежевый, передают изысканность и серьезность, в то время как яркие цвета, такие как красный или королевский синий, можно использовать стратегически для привлечения внимания в контролируемом режиме. Выбирай палитру, которая соответствует твоей личности и целям. Маленькие детали, такие как ухоженные туфли, чистые ногти и сдержанные аксессуары, дополняют твой образ, не отнимая у него внимания. Аксессуары заслуживают особого внимания. Яркое ожерелье или серьги, но не слишком экстравагантные, могут стать акцентом минималистичного образа. Помни, меньше – это больше. Элегантные часы или структурированная сумка могут сделать большую разницу. Эти предметы не обязательно должны быть дорогими. Главное, чтобы они соответствовали посланию о самоуходе и внимании к деталям.
Помимо одежды, твой общий эстетический язык, прическа, макияж и личный уход также способствуют сообщению, которое ты хочешь передать. Хорошо ухоженная прическа и естественный макияж, подчеркивающий черты лица, показывают, что ты заботишься о себе и ценишь свой образ. Уход – это не только то, как ты выглядишь, но и то, как ты себя чувствуешь. Когда ты чувствуешь себя хорошо с собой, это видно в твоей энергии. Наконец, помни, что способ, которым ты принимаешь эти решения, так же важен, как и сами решения. Твоя уверенность в том, что ты носишь, действительно заставляет это работать. Уверенная в себе женщина может превратить даже самый простой образ в нечто запоминающееся. Практикуй смотреть на себя в зеркало и спрашивать себя: «Этот образ представляет ту женщину, которой я хочу быть?» Если ответ «да», ты на правильном пути. Маленькие изменения могут создать большую разницу в том, как тебя воспринимают. И что еще важнее, в том, как ты воспринимаешь себя. Установление границ с тихой ассертивностью – один из самых мощных способов продемонстрировать свою ценность и силу – это через четко установленные границы. Установление границ не требует долгих речей или оправданий. Часто твои действия, поза и энергия оказываются более эффективными, чем любые слова. Когда ты учишься говорить «нет», не произнося этого, ты отправляешь ясное сообщение, что уважаешь себя и ожидаешь, что другие будут делать то же самое. Стоицизм учит нас, что мы не должны тратить энергию на попытки контролировать поведение других людей, а должны направлять ее на контроль над своими реакциями и сохранение внутреннего мира. Это начинается с установления твердых границ, но в спокойной и постоянной форме. Подумай об этом. Когда ты сохраняешь свою позицию в ситуации, которая нарушает твои ценности или вызывает дискомфорт, твоя сила ощутима, даже без слов. Представь, например, что кто-то настаивает на вторжении в твое личное пространство, будь то просьба о помощи или навязывание взаимодействия. Вместо того, чтобы вступать в цикл оправданий или извинений, простой жест, как легкий шаг назад, поднятая рука с жестом «стоп» или даже уверенный и нейтральный взгляд, достаточно для того, чтобы сообщить, что такое поведение неприемлемо. Эти действия говорят больше, чем любое объяснение. Другим важным аспектом является согласованность между твоим выражением лица и телом. Прямая осанка, спокойный взгляд и мягкая улыбка или ее отсутствие в зависимости от контекста показывают, что ты полностью контролируешь ситуацию. Это показывает другим, что хотя ты доступна и вежлива, ты не готова позволить нарушить свои границы. Отсутствие сомнений в языке тела имеет ключевое значение. Любой знак сомнения может восприниматься как нарушение. Для укрепления этой способности практикуй говорить «нет» невербально в повседневных ситуациях. Например, если кто-то неоднократно перебивает тебя в разговоре, вместо того, чтобы пытаться перебить, сделай паузу, глубоко вздохни и, когда человек закончит, продолжи спокойно и уверенно. Это показывает, что ты не позволила себя запугать и сохраняешь контроль над разговором. Со временем это станет естественной реакцией. В отношениях молчаливые границы особенно мощны. Если кто-то переходит важную черту, шаг назад как эмоционально, так и физически, без вовлечения в вербальный конфликт, может быть способом сообщить, что такое поведение неприемлемо. Отсутствие интенсивной реакции не является слабостью. Это демонстрация того, что ты не позволишь действиям другого человека определять твое эмоциональное состояние. Это полностью меняет динамику, укрепляя уважение. Важно помнить, что установление границ не означает быть жестким или отстраненным, а скорее защищать себя эмоционально с уважением. Когда ты делаешь это спокойно и ассертивно, окружающие начинают понимать, что ты женщина, которая ценит свою энергию и благополучие.
Нет нужды в чрезмерных объяснениях. Твое присутствие и твои действия говорят все. Эта способность, когда она овладевает, изменяет способ, которым ты общаешься с другими и особенно с собой, развивая мощное энергетическое поле. Ты когда-нибудь замечала, как некоторые люди, кажется, имеют энергию, которая изменяет атмосферу, даже когда они ничего не говорят? Эта невидимая сила не является магией, это результат невидимой силы, внутренней гармонии, что-то, что ты тоже можешь развивать. Твоя личная энергия отражает, как ты заботишься о себе, как управляешь своими эмоциями и как ты подключаешься к тому, что действительно важно. Идея энергии напрямую связана с самоконтролем. Когда ты учишься не позволять внешним обстоятельствам потрясать тебя, твое присутствие становится магнитным. Это потому, что ты не транслируешь тревогу, потребность в признании или неуверенность. Напротив, ты излучаешь стабильность, что, естественно, вызывает уважение и восхищение у окружающих. Один из лучших способов укрепить свою энергию – это практика медитации. Не нужно посвящать этому часы в день, даже 5 минут утром могут изменить ситуацию. Сядь в тихом месте, закрой глаза и сосредоточься на своем дыхании. Каждый вдох – напоминание о том, что ты контролируешь свою энергию, а каждый выдох освобождает от накопившегося напряжения. Со временем эта привычка создаст прочную основу спокойствия, которая повлияет на все твои взаимодействия. Другая мощная техника – визуализация. Перед тем, как столкнуться с вызовом или важной ситуацией, закрой глаза и представь самую уверенную версию себя, входящую в комнату. Видь, как она движется, как реагируют люди на ее присутствие. Ментальное воссоздание этой сцены не только усиливает твою уверенность, но и помогает твоему телу синхронизироваться с этим образом. Когда ты входишь в реальное пространство, твоя энергия уже отражает эту уверенность. Дыхание также играет ключевую роль. Медленно и глубоко дыша, ты успокаиваешь свой ум и замедляешь сердечный ритм, чувствуя себя уверенно. При практике этой техники в сложных ситуациях ты останешься сосредоточенной, а окружающие почувствуют твое спокойствие. Это создает удивительный контраст с любым хаотичным окружением, подчеркивая твое присутствие без усилий. Кроме того, мощная энергия исходит от жизни в соответствии с твоими ценностями. Когда ты действуешь в соответствии с тем, во что веришь, не пытаясь угодить или впечатлить других, твоя энергия становится непреломимой. Это потому, что ты не ищешь внешнего одобрения, ты просто остаешься верной себе. Такой тип подлинности редок и, следовательно, очень привлекательный. Чтобы начать развивать это энергетическое поле, выдели время каждый день для того, чтобы восстановить связь с своей сутью. Спроси себя, что на самом деле важно для тебя. Совпадают ли мои действия с моими ценностями? Эта постоянная самооценка помогает фокусировать твою энергию на важном, избегая тратить ее на ситуации или людей, которые не заслуживают твоего времени. Когда твоя энергия сильна, тебе не нужны слова или чрезмерные усилия, чтобы быть замеченной. Люди вокруг чувствуют твое присутствие и автоматически адаптируются к силе, которую ты излучаешь. Речь идет не только о том, как тебя воспринимают другие, но и о том, как ты воспринимаешь себя. И это чувство освобождает. Демонстрация личной ценности через действие. Мир полон слов, но что действительно важно, так это действие. Демонстрация своей ценности не требует громких речей или бесконечных оправданий. Напротив, действия, которые последовательны и соответствуют твоим принципам, говорят больше, чем что-либо, что ты можешь сказать. Когда ты действуешь с намерением и целью, твое присутствие становится невозможным для игнорирования. В стоицизме акцент делается на действие в соответствии с твоими ценностями, независимо от признания или одобрения.
Это означает, что тебе не нужно объявлять о своих достижениях или способностях. Они, естественно, становятся видимыми через воздействие, которое ты оказываешь на свое окружение и на людей вокруг. Например, вместо того, чтобы заявлять, что ты заслуживаешь доверия, докажи это, выполняя свои обещания, даже самые простые. Вместо того, чтобы говорить, что ты устойчива, докажи это, сталкиваясь с трудностями, с спокойствием и решимостью. Подумай, как люди воспринимают естественных лидеров. Это не те, кто навязывают свою волю или постоянно ищут признания. Это те, кто проповедуют примером, вдохновляя других своим поведением. Это тот тип поведения, к которому ты должна стремиться в своей повседневной жизни. Каждое маленькое действие, которое отражает твою целеустремленность и ценности, это способ продемонстрировать, кто ты и что ты представляешь. Один из самых эффективных способов продемонстрировать ценность – это посвятить себя тому, во что веришь. Это может быть так просто, как отстаивание своих границ, или так велико, как посвятить себя делу, в которое ты веришь. Согласованность твоих действий создает историю о тебе, которую не нужно объяснять. Она очевидна для каждого, кто обращает внимание. Когда люди видят, что твои действия соответствуют твоим словам, они уважают тебя без сомнений. Отношения – это пространство, где твои действия говорят еще громче. Показывая заботу, уважение и здоровые границы в своих взаимодействиях, ты демонстрируешь, что ценишь и себя, и людей, с которыми общаешься. Например, когда ты говоришь «нет» чему-то, что противоречит твоим ценностям, ты показываешь, что приоритет – твоя целостность. Это может быть неудобно вначале, но со временем люди научатся уважать твои решения. Будь то в профессиональной или личной сфере, маленькие жесты могут иметь большое значение. Прийти вовремя, слушать активно и предложить помощь, когда это необходимо – это простые, но мощные способы продемонстрировать свою компетентность и характер. Тебе не нужно говорить, что ты заслуживаешь доверия, сильна или самодостаточна. Эти качества очевидны для всех, кто тебя окружает. Еще один важный момент – не искать внешнего признания для своих действий. Если ты действуешь, чтобы впечатлить других, ты теряешь силу, которая исходит от подлинности. Но когда твои действия исходят от внутреннего убеждения, они становятся гораздо более впечатляющими. Это создает тихую силу, которая привлекает людей и возможности в твою жизнь. И в конце самое важное – помнить, что ценность, которую ты демонстрируешь, прежде всего для тебя самой. Когда ты гордишься своими действиями, когда ты знаешь, что живешь в соответствии с своими ценностями, мнения других становятся вторичными. Уважение, которое ты испытываешь к себе, отражается во всем, что ты делаешь. За время этого путешествия мы увидели, как настоящая сила не в словах, а в действиях, присутствии и энергии. Мы научились, что, культивируя спокойствие и самоконтроль, учимые стоицизмом, ты можешь излучать силу, которая не нуждается в объяснении. Мы поняли, что спокойствие – это сила, которая помогает нам жить. Твой язык тела, твои выборы в стиле, установленные границы и даже маленькие ежедневные действия – мощные инструменты для демонстрации своей ценности. Эта трансформация начинается изнутри. Нужна практика, настойчивость и искренняя связь с тем, кто ты есть на самом деле. Это не про впечатление на других, это про то, чтобы чувствовать себя хорошо с собой. Когда ты достигаешь этого чувства эмоциональной самодостаточности, окружающие это замечают и уважают. Сила молчаливого присутствия заключается в том, что она не требует ничего от других. Она просто есть. Помни, стоицизм учит нас, что важно не то, как мир реагирует на нас, а то, как мы реагируем на мир. Когда ты осознаешь это, ты становишься непреломимой.
Это настоящая суть силы – знать, что твоя сила исходит изнутри, жить в соответствии с твоими ценностями и действовать с целью. Теперь я хочу пригласить тебя задуматься о том, что ты узнала сегодня. Какую из этих практик ты начнешь внедрять? Как ты можешь превратить эти идеи в конкретные действия в своей повседневной жизни? Ответь на эти вопросы и сделай первый шаг. Не нужно делать все сразу. Начни с малого, но с настойчивостью. И, конечно, если это видео вдохновило тебя каким-то образом, подписывайся на канал. Так ты продолжишь получать больше контента, который поможет развить твою самодостаточность, уверенность в себе и жить более согласованно и мощно. Поделись этим видео с кем-то, кому нужен этот посыл. Вместе мы можем создать сеть сильных и независимых женщин. И в конце концов, помни, не нужно кричать, чтобы быть услышанным. Твое присутствие, твои действия и твоя энергия достаточно, чтобы показать миру, кто ты. Доверься силе, которую носишь в себе. Она всегда была там, ожидая раскрытия. Спасибо, что была с нами, и увидимся в следующий раз на этом пути самопознания и вдохновения.